парк Максима Рыльского, метро Гороссийска. Тут, по-моему, в этом парке я ничего не снимал. ладно, поснимаю для вас, подписчики, люби мои. Урны есть, скамеечки есть. Как бы, ну вот, плохо нет освещения, и вот... Тротуарная птичка, скорее, скорее всего, еще савдеповская. Вот так вот. И нет фонариков, нет освещения, если ночью тут гулять. Но, я думаю, ночью тут опасно гулять. Стрёмненько. Люди как бы есть, есть люди. Но, но их мало, в принципе, то так-то. То. Вот озерцо. Вот, не, не, не знаю, видно вам на камеру или не видно, Матусковый парк, вот так вот, погода сегодня такая, и не холодно, и не жарко, нормально для меня, я люблю такую погоду, чтобы было и не жарко, и не холодно, ну солнышко есть, там где солнышко, оно жарковато, там где ветерок, оно холодно, прохладно.